Страдаете от простуды, мокроты, бронхита, болит горло, кашель или нос не дышит? Есть простое и дешевое средство. И нет, это не очередная дорогая таблетка. Это обычная соль. Еще в 18 веке заметили, что шахтеры на соляных рудниках не болели. Пока все кашляли, они ходили бодрые, как огурцы. Почему? Соль убивает бактерии, вирусы и грибки, а главное, разжижает мокроту и помогает легче дышать. И это не просто народное средство, это доказанная медицина. Например, даже в аптеке вы можете приобрести солевой раствор для носа, и в инструкции будет указано, что он очищает слизистую оболочку от уличной и комнатной пыли, чрезмерных выделений и других патогенных факторов, бактерий, вирусов и аллергенов. При воспалительных заболеваниях с обильным образованием слизи и слизисто-гнойных выделений способствует более быстрой эвакуации слизи и облегчает дыхание, разжижает слизь и нормализует выработки в слизистой оболочке носовой полости, усиливает сопротивляемость слизистой оболочки к проникновению патогенных бактерий и вирусов, уменьшает воспалительный процесс и снижает риск осложнений. Так что соль действительно работает. Применять ее можно по-разному, в зависимости от бюджета. Можно поехать на море и дышать соленым воздухом. Можно растворить ложку соли в стакане воды и прополоскать горло или промыть нос. Можно использовать небулайзер или посещать соляную шахту. А самый современный вариант – это галогенератор, который распыляет чистую соль в комнате. Да-да, даже такие устройства были придуманы, чтобы помочь людям, которые не могут позволить себе посещать соляные шахты. А вот антибиотики при простудах – это как пытаться чинить iPhone молотком. Большинство болезней вирусные, поэтому тут важнее помочь иммунитету. Чем? В первую очередь это витамин D, витамин С и цинк. Вывод. Хотите дышать свободно и без лишней химии? Соль поможет. Обязательно поделитесь этим видео и будьте здоровы!